Пошло. Привет, друзья! На связи Ивановская область, город Кинешма, Александр Балабанов. Ну и на этом канале мы с вами продолжаем разговаривать о возможностях заработка в малых городах. Почему именно такая тема? Ну, потому что сам я родился и вырос в маленьком городе. В данный момент живу тоже в небольшом городе. Здесь меньше 100 тысяч населения. Но заметил, что в малом городе у людей всегда более остро стоит вопрос, где заработать деньги, как заработать, откуда. Ну и очень малое количество людей вообще знакомы с финансовой грамотностью, с настоящими законами денег. Ну, со мной было то же самое. Два с половиной, 3 года назад я впервые узнал о финансовой грамотности. Ну и начал ее изучать. Почему? Потому что финансовое состояние было ужасное. Была огромная куча кредитов, микрокредитов, займов и долгов. Надо было с этим как-то справляться. И вся информация, которую я получал, я ее сразу применял в действии, на практике. Потому что просто знать этого недостаточно. Нужно еще и действовать. Так вот. Ну и на этом канале мы говорим о возможностях заработка в малых городах. И здесь я рассказываю не то, что какой я Д'Артаньян, а здесь я подумал так, что возможно кто-то посмотрит на мой пример и начнет тоже включать голову, начинать думать, разбираться. Именно так, с этой точки зрения я веду канал. Так вот, ну и январь уже прошел, скоро весна. Кто-нибудь заметил январь? Напишите там, если кто заметил, поставьте лайки, звездочки. Если нет, то поставьте дизлайк. Не заметил, не понял. А где январь? Что-то я не понимаю. Так вот, лично я каждое начало года, именно январь, посвящаю обучению и расширению своих знаний, навыков и умений. То есть январь я посвятил обучению по хорошей традиции. Теперь для меня такая традиция. В январе обучаться либо чему-то новому, либо углублять и расширять знания уже имеющиеся. Так вот, и сегодня хочу с вами поделиться тем, что я вынес из обучения. Обучение прохожу разное, бесплатное, платное. Ну, по большей части платное. При этом я обычный пенсионер, получаю обычную пенсию. Но даже с небольшой пенсией можно позволить себе хорошее, дорогое обучение. И как это делать, я вам тоже могу рассказать. Ну и вообще, наладить свою финансовую жизнь. Так вот, я, конечно, это уже знал, эти принципы, о которых буду сейчас говорить. Но если бы я знал их немного раньше, допустим, в студенчестве, то все было бы совершенно по-другому. И поэтому я считаю, что то, что я сейчас буду рассказывать и объяснять, необходимо передавать нашему следующему поколению. То есть детям, племянникам, внукам и так далее, и так далее. Потому что мир изменился. Думаю, что вы тоже заметили, что мир изменился очень сильно. Ну даже с простого. Везде используются, все платежи перешли на карточную систему. Теперь рассчитаться можно даже с бабушкой у метро при покупке стакана семечек, можно рассчитаться картой. Практически так. Ну, либо переводом со счета на счет. И это уже навсегда. Как раньше уже не будет. Это железно и точно и проверено. Ну, потому что история не движется назад. Все развитие всегда происходит только вперед. И нам это нужно просто-напросто понять и принять как действительность. Я понимаю, что всем, кто родился в Советском Союзе, это достаточно сложно осознать, особенно принять. Я тоже родился в Советском Союзе в 1974 году. И этот канал в большинстве, по большому счету я посвящаю, веду для своих ровесников, тоже 70-х, 80-х годов рождения. Вроде бы ребята отучились, получили какое-то образование, где-то отработали, кто-то уже вышел на пенсию, кто-то готовится к этому. Ну и в том числе
для большого количества пенсионеров информация, которую я вынес из обучения в этом году, будет очень-очень полезна. Так вот, раньше у нас что было в Советском Союзе? Какая была схема и какая была инструкция? Хорошо учись, получай пятерки, поступишь в институт, получишь красный диплом в институте, будешь хорошо учиться. И с красным дипломом устроишься на солидную работу, будешь получать какой-то оклад. Но, к сожалению, этот мир, он просто-напросто развалился. Сейчас мир совершенно другой. И инструкция от старого мира уже не подходит. Мне всегда нравится такой пример приводить. Вот, например, был у вас цветной крутой телевизор Рекорд 11. Какие-то годы он считался верхом инженерной мысли. Но на сегодняшний день это уже просто хлам. И тут у вас купили вы себе хорошую, качественную плазму. Samsung, Philips, не знаю, какую-то любую. Но без инструкции. А инструкция от Рекорда 11 вот где-то осталась. И вы решили, давай-ка сейчас быстренько настроим. Есть у меня инструкция от Рекорда. Сейчас подкручу что-нибудь. Но раз, бац, хлоп-хоп, не получается. Вроде бы и то, и это тоже телевизор. И Рекорд 11 телевизор, и плазма Samsung тоже телевизор. Но что-то не сходится. Почему? Да потому что инструкции совершенно разные. Так и с окружающим миром. Те инструкции, которые у нас остались в голове от далекого прошлого, к текущей реальности совершенно не подходят. То есть, и с моей точки зрения, это просто преступно объяснять своему сыну, племяннику, что хорошо учись, получай пятерки, выучишься на красный диплом, получишь хорошую работу. По-моему, это просто преступление сейчас давать такие инструкции новому поколению. Потому что все совершенно другое. Ну вы сами видите. В интернет переместилось практически все. Банковские расчеты. Зарплата приходит вам многим на карту. Да что там говорить. Все общение практически перекочевало в социальные сети. То есть, так вот на улице познакомиться с кем-то, это уже стало каким-то анахронизмом. Сейчас у нас в интернет переместилось абсолютно все. Даже человеческие отношения. А что уже говорить про финансовые отношения. Так вот, если раньше была инструкция «хорошо учись, получай пятерки, выучись на красный диплом», то сегодня эту инструкцию можно совершенно спокойно стопить в печке. В печь ее. Зеленая такая, как купорос. Помните, Филипп Филиппович говорил? И на сегодняшний день законы денег тоже изменились. Так вот, было бы здорово, если бы вы это записали как-нибудь хотя бы карандашиком на каком-то клочке бумаги. Но об этом мы будем говорить еще более подробно. Но тем не менее, основная идея, которую я вынес, такая. Я сейчас зарисую, и вы себе зафиксируете тоже. Ну, во-первых, работа нужна для того, чтобы получать зарплату. Работа. Видно, не видно? Работа дает зарплату. Работа нужна для того, чтобы получать какую-то зарплату. Зарплата, в первую очередь, часть зарплаты хотя бы 10%. 10% обязательно, чтобы уходило на накопление. И 90% будет уходить на жизнь. Вот именно таким образом. Конечно, здесь потребуется дисциплина, но откладывать часть зарплаты на накопление в сегодняшнем мире это необходимо. Так вот, а из накоплений вы уже создаете активы. Активы, ну либо инвестиции. Потому что
Настоящий закон денег состоит в том, чтобы их зарабатывать, накапливать и приумножать. Это основные три позиции. Заработал, отложил накопление, с течением времени их можно приумножить. Об этом мы тоже будем говорить, как их приумножать. Но все должны в первую очередь заботиться тем, чтобы создавать свои активы. Активов тоже есть несколько видов. Об этом мы тоже будем говорить. Не все сразу. Просто за короткие 20-25 минут я вам не смогу рассказать всю эту цепочку. Но тем не менее мы к этому будем возвращаться постоянно и более глубже разбирать. На сегодня вот такая информация. Всем, кому это было полезно, ставьте лайк, ставьте классы. Кому было не полезно, ставьте дизлайки. Я тоже отношусь к этому нормально. Пишите комментарии, что да, полезно. Ну и причем всегда держите в голове, что я такой же обыкновенный человек, обычный пенсионер, живу в обычной деревне. Ну, хотя это называется городом, но по сути своей это деревня. Есть, конечно, квартал с высотками пятиэтажными. Есть пару спальных районов. Ну, в общем, мегаполис. Стандартный российский мегаполис в глубинке. Ну и на сегодня всем хорошего настроения. Кстати, весна на подходе, вот уже реклама весны. Видите, солнышко немножко моргает. Уже началась реклама весны. Пора ускоряться и усиливаться. Потому что лето пролетит вот так опять. Ну и поскольку я родился в Якутии и вырос, то лето у нас там 2-3 недели, но за лето нужно успеть сделать все. И вырастить картофель на будущую зиму, и вырастить всякие там капусты, морковки. А для того, чтобы это все получилось правильно и грамотно, необходимо заранее подготовиться. Поэтому сейчас мы с вами начнем готовиться к тому, чтобы за лето успеть все. Главный девиз такой: за лето успеть все. Ну и на сегодня всем хорошего дня. Благодарю за интерес к каналу. Благодарю за просмотр. Увидимся в следующих сериях. Просто я сегодня без оператора, поэтому все вручную.